Так, вот я уже загрузилась. Сейчас покажу своего единственного рейдпэта, который я, не могу затрейдить. Это такой райд-дракончик. Я его затрейдила на флай какую-то штуку. Так, домик. Вот такой у меня райд-дракончик. Да, вот. Райд. Вот такой он у меня. Красавчик. Я его люблю. Он мой любимый пэт. Блин, вот тут уже дом поставили. Ой, наверное, вам не видно немножко. Сейчас я... Неудобно как-то с планшета и держать телефон. Просто хочу, чтобы вам тоже было видно. Наверное, я пойду вот этот домик займу. Так, занимаем. Вот такой у меня домик. Он у меня обустроен в каком-то стиле отеля. Не знаю, как описать, короче. Короче, идем. Топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. Ой, ты, блин, что-то криво хожу. Это надо будет потом исправить когда-нибудь. Просто я еще не привыкла. Кушать хочешь? Сюда. Пим-пим. Такой вот. Это, господи. Давай сюда. Кушай. Да. Ё-моё ты. Пэт. Ну, что ты не кушаешь? Я на нем каталась. Просто я свой скин вот такой вот мышки не заметила. Пэт. Пока что сменю скин, чтобы я себя заметила. Допустим, Немит 8. Вот такой вот у меня скин будет. Спать хочет. Ладно, пошлите спать. Сейчас на роликах поеду, наверное, если есть такие вот ролики. Они мне выпали с подарочка. Ой, господи, что они такие быстрые. Сейчас я остановлю. Нет, не остановлю. Я вот так вот поставлю. Просто мне неудобно, когда вот я так ставлю. Извините за посторонние звуки, если они будут просто... я же не одна дома в такое время. Так. Такие у меня пэтики, надеюсь, у вас видно. Сейчас быстренько зайду в дом и снова поставлю камеру, как было. Только вы не судите по дому. Я еще, как бы новичок, можно сказать. И я не знаю, если честно, как обустраивать. Вот. Короче, я тут закрыла стеклом. То, что нельзя проходить. Там, где нельзя проходить. У меня стоит вон там вот денежное дерево и еда. Если я вдруг буду, делать там можно... Ой, как тут? Все, ну-ка спи. Ну вот, если я там буду, то у меня там будет еда и коктейль. И если что, я могу поставить туалет или ванну. Короче, не знаю, какую музыку мне просто включать. Я включу рандомную. Все, мойся. У меня еще трейды. И у меня будет Proof 1. Но я еще не знаю, потому что мне вообще никто не доверяет. Хотя я делаю все по правде. Я возвращаю ваших пэтов. И вот что может попасть из подарков, кроме стенда с хот-догами. И, наверное, еще кроме торговой лицензии. Сюда. Так, что ты у меня хочешь, блин? Ой, господи ты. Давайте я поставлю поудобнее мне. Думаю, мне еще будет неудобней. Все. Я придумаю, наверное, как. Сейчас.
Господи. Давай, стой. Не падай ты. Все, пожалуйста. Все нормально. Вот он у меня хочет пить, потому что я так сделала. Ну, это уже понятно, то, что я... Так, у меня запись вообще включена, просто я могу сейчас остановить. Ой, где я ищу воду? Короче, пей. Я боюсь запись остановить. Просто я ногой держу телефон, потому что мне неудобно. На пляж я не пойду, просто мне лень. Ну, я могу пойти, но только если с этим. Оно стало редким. Стоп. Но редким все время было. Но же он комонкой было вроде. Ну ладно, ничего.